Je suis très heureux d'être avec vous aujourd'hui. У меня большая радость сегодня быть здесь, стоять перед вами на сцене. Je m'excuse, je ne vais pas parler russe parce que je ne sais pas parler russe. Je m'en excuse. Заранее приношу всем свои извинения, я не говорю по-русски. Je représente aujourd'hui le laboratoire Arcopharma qui fabrique les produits pour Vision depuis plus de 20 ans. И сегодня я стою перед вами на сцене как представитель компании Arcopharma, которая уже более 20 лет производит продукты для Vision. Je vais donc vous parler aujourd'hui du partenariat entre Arcopharma et Vision, qui dure depuis plus de 20 ans déjà. И я сегодня здесь для того, чтобы рассказать вам о партнерстве, которое уже более 20 лет связывает нашу компанию Arcopharma и Vision. Arcopharma est le numéro 1 en France des compléments alimentaires. Nous sommes partout dans les pharmacies. Et aujourd'hui, notre principal partenaire à l'étranger, c'est Vision. Arcopharma – компания, которая известна повсюду во Франции, это номер один среди производителей пищевых добавок. Зайдите в любую аптеку во Франции, вы увидите нашу продукцию. Но более того, на международном рынке наш партнер номер один – это кто? Это Vision. J'ai mis deux photos, comme vous le voyez. En haut à droite, 1998, Dimitri Bouriac et Max Romby, le fondateur d'Arcopharma. И как вы видите на этом слайде, две исторические фотографии. Правый верхний угол, 1998 год, Дмитрий Буряк и доктор Макс Ромби. La deuxième photo, vous avez reconnu Monsieur Narek et le PDG d'Arcopharma, Jacques Chevalet, mon patron. И на центральной, самой большой фотографии на этом слайде вы без труда узнали господина Нарика и господина Шевале, который является генеральным директором Arcopharma и моим непосредственным начальником. Pourquoi ces deux photos? 1998, Coupe du Monde en France, Coupe du Monde de football, la France gagne. 2018, Coupe du Monde de football en Russie, la France gagne. La France et la Russie sont faits pour s'entendre. Как вы думаете, почему эти две фотографии я поместил рядом? Давайте вспомним. 1998 год. Чемпионат мира по футболу во Франции. Кто чемпион? Франция. 2018 год. Чемпионат мира по футболу в России. Кто чемпион? Франция. Россия и Франция созданы для того, чтобы дружить. Je vais vous parler maintenant de notre site de production, l'endroit où nous fabriquons les produits Vision depuis 20 ans. Позвольте пригласить вас на виртуальную экскурсию на наше производство, там, где производятся все продукты для Vision. C'est le choix de l'excellence. Nous sommes un site 100% français et nous sommes sur la Côte d'Azur, à Nice, la French Riviera. Beaucoup de Russes connaissent la Côte d'Azur. Monaco, Cannes, Nice, Saint-Tropez. Мы находимся 100% на территории Франции. Все производится во Франции. И мы не в простом месте находимся. Наше производство расположено на Лазурном берегу, в столь любимом россиянами уголке Франции. Вы, безусловно, слышали такие названия, как Ницца, Канны, Монако, Сан-Тропе. Vous avez ici une vue aérienne de notre site de production, dans lequel nous avons investi plus de 6 millions d'euros ces 3 dernières années pour le moderniser encore et être encore fabriquer beaucoup plus de produits, beaucoup plus de capacités.